안녕하세요. 한국어 강의를 맡은 이타치아나입니다. Здравствуйте, и вновь с вами курс корейского языка для домохозяек, и я, Татьяна. Интересно, успели ли воспользоваться теми фразами и выражениями, которые мы с вами прошли на прошлом занятии? Как вы помните, наше прошлое занятие было посвящено теме в парикмахерской. И если вы все-таки успели сходить за это время к парикмахеру, я надеюсь, что вы остались довольны своими результатами. Ну а сегодняшняя наша тема будет связана с поломкой и ремонтом какой-либо техники. Такие вещи, как вы знаете, происходят тогда, когда мы меньше всего этого ожидаем. Поэтому, как говорится, чтобы быть во всеоружии, мы разучим с вами некоторые фразы и выражения, которые могут нам пригодиться в такой момент. Итак, как вы поняли, наша сегодняшняя тема называется сури. Сури, то есть ремонт. Но если даже у вас что-то действительно поломается, не переживайте, ведь есть такие сервис-центры, в которые можно позвонить и попросить их сделать ремонт и доверить им вашу проблему. Итак, давайте начнем наше занятие и посмотрим, как это у нас потом получится. Итак, начнем занятие. Наше сегодняшнее занятие будет называться 세탁기를 산지 얼마나 됐어요? 세탁기를 산지 얼마나 됐어요? То есть, сколько времени прошло с тех пор, как вы купили стиральную машину? Вы потом поймете, почему мы выбрали именно такое название. Итак, давайте вспомним, как обычно проходит беседа с работником сервис-центра, когда у нас что-то поломалось, когда мы просим сделать их ремонт. Обычно, для начала, нам необходимо сообщить о нашей проблеме. То есть сказать, у меня поломалось то-то. Ну, например, когда у нас поломалась стиральная машина, мы говорим, 세탁기가 고장이 났어요. 세탁기가 고장이 났어요. То есть стиральная машинка поломалась. Потом, после этого, мы, естественно, должны дать свои координаты, то есть адрес и телефон. И надо не забыть, советую вам не забыть, спросить, уточнить, сколько будет стоить их услуги, то есть сколько будет стоить ремонт. На корейском вы можете сказать так. 수리비가 얼마예요? 수리비가 얼마예요? То есть сколько стоит ремонт. Ну, вы сами убедитесь, что все эти фразы совершенно несложные. Сейчас мы послушаем диалог Анны с сервис-центром, с работником одного из такого сервис-центра. И вы увидите, когда и как лучше употреблять такие фразы. Итак, послушаем диалог. 대화 한번 들어볼까요? 여보세요? 거기 서비스 센터죠? 네, 그렇습니다. 무엇을 도와드릴까요? 세탁기가 고장이 나서 어제부터 탈수가 안 돼요. 세탁은 돼요? 네, 탈수만 안 돼요. 주소와 전화번호를 가르쳐 주시면 수리기사를 보내드리겠습니다. 그런데 수리비가 얼마예요? 세탁기를 산 지 얼마나 됐어요? 8개월 됐어요. 그러면 수리비가 필요 없습니다. 1년 동안은 무료로 수리해드립니다. Думаю, что и на этот раз вы уловили общий смысл диалога. Итак, давайте рассмотрим с вами новые слова, а потом мы вернемся к нашему диалогу и рассмотрим его уже поближе. Итак, первое слово – это слово 세탁기. 세탁기, то есть стиральная машина. А далее 고장나다. 고장나다. Или 고장이 나다. Но в разговорной речи очень часто и выпадает. Итак, 고장나다 означает ломаться. Когда мы хотим сказать, что у нас что-то сломалось, мы говорим 고장났어요. То есть сломалось, поломалось. Например, 세탁기가 고장났어요. То есть поломалась стиральная машина. 세탁기가 고장났어요. Следующее слово 탈수. 탈수.
это слово как бы нелегкое, так скажем, довольно сложное, но оно на всех машинках написано, поэтому оно вам пригодится. Тальсу означает отжим. Итак, далее новое слово у нас теда. Теда. Вы скажете, какое же это новое слово, если мы его уже давно знаем, то есть которое означает, слово, которое означает становиться, да? Но в этом контексте оно немножечко имеет другой смысл. В данном смысле, в данном значении его лучше перевести как «быть в исправности», то есть «теда». Быть в исправности, или «цаль теда», да, например, когда мы говорим. То есть хорошо работает что-то. Или когда не работает, например, то мы говорим «андео», например, да. Итак, давайте посмотрим пример. «Тальсуга цальдео». «Тальсуга цальдео». То есть хорошо работает отжим. То есть отжим хорошо работает, да? Отжим в исправности. И если плохо работает, тогда «тальсуга царандео». «Тальсуга царандео». То есть плохо работает, соответственно. Следующее слово «сури». Вы знаете уже его? Ремонт, правильно? «Сури». Например, есть такие словосочетания с этим словом, как, например, «сури киса». «Сури киса» означает мастер по ремонту или техник. И еще одно слово с этим же словом «суриби». «Суриби», что означает плата. Би – это плата, плата за ремонт. И следующее слово «пирёопта». «Пирёопта» – ненужный. Как бы полная форма этого сочетания – это «пирёгаопта». То есть нет нужды. «Пирёгаопта». И антоним к этому слову будет «пирёитта», то есть нужный, быть нужным. Да? «Пирёгаитта», можно сказать. Давайте рассмотрим такой пример. Например, «이런 책이», «이런 책은», например, «필요 없어요». «이런 책은 필요 없어요». То есть такая книга не нужна. И давайте следующее слово рассмотрим. Это слово «동안». «동안». То есть в течение какого-то времени. Например, «1 시간 동안 기다렸어요». Ждал целый час, да, когда мы говорим, то есть ждал 1 час, то есть в течение часа, да, дословно. И последнее слово «무료». «무료» – бесплатный. И когда мы говорим бесплатно, тогда мы говорим «무료로». «무료로». Итак, это все новые слова на сегодняшнем занятии. Давайте сейчас послушаем их произношение. Повторяйте и попытайтесь запомнить эти слова. Итак, послушаем. 세탁기 고장나다 탈수 되다 수리 필요 없다 동안 무료. Итак, а теперь, после того, как мы познакомились с вами с новыми словами, давайте, как я и обещала, мы вернемся к нашему диалогу и рассмотрим его поближе. Поскольку Анна звонит по телефону в сервис-центр, она, естественно, говорит сначала «여보세요? 거기 서비스-센터죠?» То есть «Алло, это сервис-центр?» «여보세요? 거기 서비스-센터죠?» 네, 그렇습니다. Да, это так. То есть да, правильно. 네, 그렇습니다. 무엇을 도와드릴까요? Чем могу помочь? Чем могу быть полезным? Да, мы иногда говорим так. 무엇을 도와드릴까요? 세탁기가 고장이 나서 어제부터 달수가 안 돼요. То есть можно разделить это предложение на две части. Помните, мы с вами проходили, да, окончание «асо», которое означает причину. Итак, причина 세탁기가 고장이 나서
То есть, поскольку поломалась стиральная машинка, 어제부터 탈수가 안 돼요. Со вчерашнего дня не работает отжим. 어제부터 탈수가 안 돼요. Давайте еще раз попробуем прочитать это предложение. 세탁기가 고장이 나서 어제부터 탈수가 안 돼요. Итак, что нам отвечает сотрудник сервис-центра? Он говорит, 세탁은 돼요? То есть он уточняет, а стирает нормально? Стирка работает? 세탁은 돼요? 네, 탈수만 안 돼요. Да, стирка работает. 탈수만 안 돼요. Только отжим не работает. 주소와 전화번호를 가르쳐 주시면 수리기사를 보내드리겠습니다. То есть первая половина. 주소와 전화번호를 가르쳐 주시면 если вы дадите телефон, свой номер телефона и адрес, 수리기사를 보내드리겠습니다. Мы отправим вам техника, 수리기사, помните, да? То есть в данном случае первая половина предложения означает условие. И в этом нам помогает это маленькое окончание 면. Мы к нему еще вернемся во время грамматики. 그런데 수리비가 얼마예요? 그런데 수리비가 얼마예요? Сколько будет стоить тогда ремонт, да? 수리비, то есть какова плата за ремонт? Сколько стоит ремонт? 세탁기를 산 지 얼마나 됐어요? 세탁기를 산 지 얼마나 됐어요? Сколько времени, да, 얼마나, сколько времени прошло с тех пор, как вы купили стиральную машинку? 세탁기를 산 지 с тех пор, как вы купили стиральную машинку, переводится. Мы с вами разберем этот момент поподробнее во время грамматики. 8개월 됐어요. 8개월 됐어요. То есть 8 месяцев. 그러면 수리비가 필요 없습니다. 그러면 수리비가 필요 없습니다. Тогда оплата за ремонт не нужна. 1년 동안은 무료로 수리해 드립니다. 1년 동안은 무료로 수리해 드립니다. То есть в течение 1 года бесплатно чиним. То есть мы чиним бесплатно в течение 1 года. Надеюсь, что все понятно. А теперь давайте послушаем наш диалог еще раз. Слушайте внимательно и повторяйте обязательно вслух. 잘 듣고 따라해 보세요. 여보세요? 거기 서비스 센터죠? 네, 그렇습니다. 무엇을 도와드릴까요? 세탁기가 고장이 나서 어제부터 탈수가 안 돼요. 세탁은 돼요? 네, 탈수만 안 돼요. 주소와 전화번호를 가르쳐 주시면 수리기사를 보내드리겠습니다. 그런데 수리비가 얼마예요? 세탁기를 산 지 얼마나 됐어요? (8개월) 됐어요. 그러면 수리비가 필요 없습니다. 1년 동안은 무료로 수리해 드립니다. Как вы помните, фраза «세탁기를 산 지 얼마나 됐어요?» означает, сколько времени прошло с тех пор, как вы купили стиральную машину. Как же в данной фразе выражено слова «с тех пор как»?
дело в том, что к основе глагола сада, то есть покупать, прибавилось окончание нди, то есть и получилось санди. И таким образом мы получили смысл с тех пор, как купил, с тех пор, как купили. Да? Таким образом, это окончание и дает такой смысл, с тех пор как. Если, естественно, основа глагола у нас заканчивается на согласную, тогда мы прибавляем «инди». 한국에 온 지 1년 됐어요. То есть с тех пор, как я приехал в Корею, прошел 1 год. 한국에 온 지 1년 됐어요. И такой примерчик со словом «먹다». Прошло 6 месяцев с тех пор, как я не ел русской кухни, например, да? То тогда мы можем сказать «러시아 음식을 못 먹은 지 6개월 됐어요». То есть «러시아 음식을» – это русская кухня, да, русская еда. «못 먹은 지», то есть с тех пор, как не ел. «못 먹다» – это не есть. «못 먹은 지 6개월 됐어요». Думаю, что понятно. И следующий примерчик рассмотрим. 이 집에서 산 지 1개월도 안 됐어요. То есть с тех пор, как мы живем в этом доме, прошло даже не месяц, то есть прошло меньше месяца, по-русски будет правильно сказать. Итак, еще раз повторю. 이 집에서 산 지 1개월도 안 됐어요. Я думаю, что понятно, как употребляется это окончание. Следующее окончание, которое мы с вами пройдем, это окончание условия, то есть «мён». Например, помните фразу, которая нам встретилась в диалоге? 주소와 전화번호를 가르쳐 주시면 수리 기사를 보내드리겠습니다. Помните эту фразу, да? Я вам сказала еще, когда объясняла во время объяснения диалога, что тут как бы 2 половинки. Первая половинка – это условие. Если вы дадите мне свой адрес и телефон, то мы пошлем вам техника. Итак, это если было выражено так. 주소와 전화번호를 가르쳐 주시면. То есть в данном случае 가르쳐 주시다, да, это означает давать, если в вежливой форме, то есть объяснять, дать что-то. Тогда присоединяется просто это окончание «мён», и тогда у нас получается условие, если вы что-то сделаете. Итак, давайте посмотрим, как присоединяется это окончание к основам глагола. Например, возьмем глагол «када», то есть «идти». «Када», в данном случае основа заканчивается на гласную, мы прибавляем просто «мён». Получается «камён». Если поедете, да, если поедешь, или если поеду. И давайте посмотрим пример, когда основа глагола заканчивается на согласную. Например, «ита», то есть «есть» на согласную. Тогда мы прибавляем не «мён», а «умён». Получается «исымён», то есть «если есть что-то», например, да? И последнее, глагол, основа которого заканчивается на «риуль», «альда», то есть «знать». Тогда у нас получается «альмён». Несмотря на то, что «риуль» у нас вроде бы согласная, мы все равно прибавляем «мён», то есть не «арымён», а «альмён», то есть «если вы знаете». А теперь давайте посмотрим, как употребляются эти формы на деле. То есть рассмотрим конкретные примеры. Ну, например, если вы хотите сказать, если вы поедете, например, в Россию, пишите письма. Тогда на корейском это будет звучать так. 러시아에 가면 편지하세요. 러시아에 가면 편지하세요. Или такой пример, если вас что-то интересует, то есть если есть какие-то вещи, которые вас интересуют, спрашивайте. Например, это будет звучать 궁금한 게 있으면 질문하세요. 궁금한 게 это то, что интересует, да?
궁금한 게 있으면 물어보세요. Или 질문하세요. Можно сказать. Итак, следующий пример со словом 알다, то есть с глаголом знать. У нас такой пример подготовлен. 전화번호를 알면 가르쳐 주세요. Если вы знаете номер телефона, то скажите, пожалуйста, его, да? 가르쳐 주세요. 전화번호를 알면 가르쳐 주세요. Надеюсь, что в принципе понятен смысл и принцип, как работает это окончание, куда присоединяется, где стоит в предложении, какой смысл дает. Но для того, чтобы к нему привыкнуть, мы с вами еще сделаем несколько упражнений. Так что не переживайте, вы к этим окончаниям привыкнете. А сейчас мы с вами закрепим весь материал, который мы прошли с вами во время грамматики. Первое упражнение мы сделаем на окончание «нди», «нди», которое означает, как вы помните, с тех пор, как что-то произошло, с тех пор, как что-то кто-то сделал. Да? Итак, давайте приступим. Для начала посмотрим пример. 한국어를 공부하다. 반년. Итак, нам даны слова. Заниматься корейским языком. Полгода. Таким образом, мы составляем предложение. 한국어를 공부한 지 반년이 됐어요. То есть, с тех пор, как я занимаюсь корейским языком, прошло полгода. 한국어를 공부한 지, с тех пор, как я занимаюсь корейским языком, 반년이 됐어요. Прошло полгода. Итак, думаю, что понятно. Теперь мы сможем сделать упражнение сами. 부모님께 전화하다. Нам дано первое словосочетание. И второе 한 달, 1 месяц. Итак, мы составляем предложение. С тех пор, как я звонил родителям, прошел 1 месяц. Таким образом, получается 부모님께 전화한 지 한 달이 됐어요. Давайте попробуем записать сами. 부모님께 전화한 지 한 달이 됐어요. Итак, с тех пор, как я звонила родителям, прошел 1 месяц. Так, следующее упражнение. 친구를 못 만나다. Не встречаться, не смочь, да, встретиться с другом. И 1 год. То есть получается, что с тех пор, как я не могу встретиться с другом, прошел целый год, да, 1 год. Таким образом, будет по-корейски это звучать так. 친구를 못 만난 지 1년이 됐어요. Итак, попробуем записать. 친구를 못 만난 지 1년이 됐어요. Единственное, что я хотела заметить, то, что вот эти окончания «ильнёни», «хандари» могут опускаться в разговорной речи. То есть можно сказать «친구를 못 만난 지 1년 됐어요». То есть с тех пор, как я не могу встретиться со своим другом, прошел целый год. А теперь мы с вами сделаем упражнение на окончание «мён», то есть «если». Я думаю, что, сделав это упражнение, вы точно привыкнете к нему и сможете сами его использовать. Итак, давайте посмотрим на пример. В примере нам даны следующие фразы, словосочетания. 주소를 주시다. То есть давать в уважительной форме, да, 주다, 주시다, адрес. 수리 기사를 보내드리겠습니다. Отправлю техника. Да, вы помните, это фраза из нашего диалога. Итак, что мы можем сделать с двумя, как их объединить, с двумя этими предложениями? 주소를 주시면,
수리기사를 보내드리겠습니다. То есть мы составили такое предложение. Если вы дадите адрес, я отправлю вам техника, да, мастера по ремонту, как вы помните. Итак, я думаю, что понятно. Упражнения не сложные. Давайте посмотрим на то, что нам здесь дано. 세탁기가 고장이 나다. То есть ломается стиральная машинка. 세탁기가 고장이 на다. И следующее предложение. 서비스센터에 전화하세요. То есть звоните, позвоните в сервис-центр. Таким образом, у нас получается 세탁기가 고장이 나면 서비스센터에 전화하세요. Правильно? Итак, 서비스센터에 전화하세요 у нас есть уже. Таким образом, мы пишем 세탁기가 고장이 나면, то есть, если поломается стиральная машинка, звоните 서비스센터에 전화하세요. Звоните в сервис-центр. Следующее упражнение. 사과를 매일 먹다. 의사가 필요 없을 거예요. То есть, кушать яблоки каждый день. 의사가 필요 없을 거예요. Не нужен будет 필요 없을 거예요 врач. Таким образом, у нас получается, если кушать каждый день яблоки, то врач не нужен будет. 사과를 매일 먹으면 사과를 매일 먹으면 의사가 필요 없을 거예요. К сожалению, наше занятие подошло к концу. Но прежде чем с вами попрощаться, давайте мы с вами повторим ключевые фразы, которые нам надо будет выучить наизусть. Итак, первая фраза, которая нам пригодится при поломке чего-то, например, при поломке стиральной машинки, мы можем употребить ее в этом случае, сказав 세탁기가 고장이 났어요. 세탁기가 고장이 났어요. И вторая фраза, которая нам также будет полезна, когда мы хотим узнать, сколько времени прошло с тех пор, как была, например, куплена машинка, тогда мы можем сказать 세탁기를 산 지 얼마나 됐어요? 세탁기를 산 지 얼마나 됐어요? И последняя фраза, которая также нам обязательно будет полезна. 수리비가 얼마예요? 수리비가 얼마예요? Сколько будет стоить ремонт? Итак, это все фразы на сегодня, которые вам обязательно надо будет выучить. Повторяйте их вслух и как можно больше общайтесь с окружающими по-корейски. Тогда ваш корейский точно пойдет в гору. Итак, на этом я с вами прощаюсь. До следующей недели.